Искренне приветствую вас, мои дорогие друзья, на авторском канале «Душевные истории с Каролин». От всей души благодарю всех моих подписчиков, кто смотрит, слушает, пишет, разделяя ноты моего душевного творчества. Спасибо вам за вашу душевность и созвучность. Добра и душевного уюта вам и вашим близким. А сегодня моя новая видеоистория, которая, надеюсь, затронет ваши ноты прекрасной души. Приятного просмотра, дорогие друзья! Авторская история озарения души. Человек устроен так, что когда что-то зажигает его душу, все становится возможным, возвращая его к жизни. История из реальной жизни произошла на горной дороге во французских Альпах. После тяжелой рабочей недели Патрис возвращался в свой дом в горах, где он проводил каждые выходные, любуясь природой, наслаждаясь умиротворением. А сегодня у него вечеринка со старыми друзьями. Патрис – бизнесмен, совладелец завода по производству сыра во Франции. Дорога была не близкой, более того, крутые повороты и подъемы, словом, серпантин на дороге не давал расслабиться. Его водитель был профессионалом. Патрис ему доверял, он с ним работал более 5 лет. Это был водитель еще его отца, который год назад умер от инфаркта. Патрис успешно продолжал дело своего отца. Но вот с личной жизнью не сложилось. Много лет назад, когда ему было еще 20, он встретил девушку, которую очень любил. Но родители были категорически против их брака, полагая, что она была не из их круга. И после неодобрения родителей девушка исчезла, уехала. Он ее искал, но поиски были напрасны. Он совсем потерял надежду на свое личное счастье, отдаваясь бизнесу. И сейчас, в свои 40 лет, кажется, есть все. Ошеломляющий успех в бизнесе, большой достаток, прекрасное положение в обществе, друзья. Но нет истинного счастья, над которым он стал зачастую задумываться. Но в сердце до сих пор любила Жанет. Наверное, поэтому никакая женщина не могла быть с ним. И вот сейчас серпантинная дорога где-то пробуждала его сознаться в том, что не все, что у него есть той мерой необходимого и важного в его жизни. Вдруг водитель резко затормозил. Патрис, еле сдерживая, проговорил: «Что случилось?» Но в ответ сильный удар встречной машины, которая неслась на большой скорости. Машину Патриса развернула и резко ударила о железный забор на трассе. Водитель скончался на месте от сильнейшего удара. Патрис сразу после аварии вдруг почувствовал, что сознание покинуло его тело и стало парить над ним. Из-за катастрофы на шоссе образовалась пробка. Множество болельщиков ехали на важный футбольный матч. И он слышал, как люди ругаются, клянут того, по чьей вине они вынуждены стоять в пробке. И в этот миг, сквозь многочисленный хор недовольных и злых голосов, он услышал, что одна женщина молится за жертву дорожной аварии, то есть за него. Она молилась так настойчиво, почти неистово,
что душа решила вернуться в тело, чтобы выжить. А потом обязательно найти ее и отблагодарить. Он направился на голос и в своем нетелесном состоянии смог запомнить только номер ее автомобиля. 3 врача объявили о его смерти, но он чудесным образом выжил. Через несколько месяцев он рассказал врачу, которому он мог доверять, о своем внетелесном опыте и попросил найти ту женщину, молившуюся за него. Той женщиной была его первая любовь, его дорогая и любимая Жанет, которую он ждал и всегда думал о ней. Именно она спасла ему жизнь своей молитвой. А он вернулся, чтобы отблагодарить. А Господь навсегда соединил их сердца, проведя их через тернистый путь страданий и боли. Господняя молитва любящей души смогла вернуть его к истокам жизни, почуяв зов душевной искренней тиши, развеяв потусторонней жизни брызги. Свет от одной души позвал вторую, и слились в долгожданном поцелуе. Ведь каждая из них нашла свою родную. Благословение Господь дарует. Такие души озаряют светом мир вокруг. От них все тлеющие огоньки зажгутся. Лишь родственный, услышав звук, и мир любовью, чистотою отзовется.